Козоро чергова рубрика це поради Оксани Горінової про те, як розвивати енергетичні центри людини для того, аби жити в гармонії зі своїм коханим або коханою. Добрий день. Сегодня мы продолжаем разговор о энергетических центрах и взаимодействии между мужчиной и женщиной именно на энергетическом уровне. Итак, мы переходим к второму уровню. Это базовый центр наслаждения и удовольствия. Называется это чакра Сватхисхана. Это, в принципе, моя самая любимая чакра, потому что именно этот центр отвечает за наслаждение, за радость жизни, за счастье, которое, в принципе, ну, в мы живем. И что характерно, эта чакра наполнена у женщины, а у мужчины она пустая. Из этого следует, что именно женщина наполняет своего мужчину удовольствием, наслаждением и дает ему счастье. На втором уровне характерно, что для мужчины очень важно научиться принимать удовольствие и наслаждение от женщины, потому что именно женщина создает пространство удовольствия и наслаждения. Чтобы вы понимали, чакра Сватхисхана — это сексуальная чакра, а сексуальная энергия она является самой движущей для человека. И потому, если мужчина наполняется сексуальной энергией, он может дальше реализовывать себя, зарабатывать деньги, реализовываться в социуме и, собственно говоря, вообще реализовываться как личность. И и это все зависит от того, насколько женщина может создавать пространство наслаждения, давать это все своему мужчине, а мужчина может это принимать с благодарностью. Что же надо делать для того, чтобы женщина могла создавать пространство наслаждения для обоих? Смотрите, если помните, на самом первом уровне мужчина обеспечивает безопасность, и он создает какие-то твердые вещи. Поэтому для мужчины важно научиться правильно ухаживать за женщиной, дарить ей какие-то подарки, создавать уют для того, чтобы она могла чувствовать себя счастливой. И от этого она цветет и пахнет, расцветает, и уже у нее создается пространство для того, чтобы э, дарить наслаждение своему мужчине. То есть еще раз, мужчина создает твердые вещи, и от этого женщина начинает цвести и пахнуть, она раскрывается в счастье, и уже дальше дает эту энергию своему мужчине, и он может реализовывать ее в социуме женская энергия наслаждения проявляется именно в состоянии. То есть женщина сильна тем, что она просто счастлива. Когда она наслаждается миром, когда она наслаждается своей жизнью и собой, она создает вокруг себя пространство изобилия и плодородия. И, собственно говоря, когда она дарит через секс эту энергию своему мужчине, он наполняется ей и уже дальше реализовывает ее в социуме и достигает успеха, зарабатывая деньги. Что характерно для этого центра, очень многие недооценивают именно состояние наслаждения, то, которое формирует женщина. Потому что если сексуальный обмен между мужчиной и женщиной происходит на самом первом базовом уровне, это является просто физиологией. И тогда у мужчины возникает потребность дальше продолжать поиск самки для того, чтобы восполняться энергией наслаждения. Если женщина полностью в гармонии формирует пространство для мужчины, которое создает для него полностью потенциал наслаждения, если у нее очень сильная энергия, Энергия, то у мужчине практически не хочется искать других э, женщин, потому что он полностью наслаждается и получает всю гармонию, всю энергию от своей женщины. Итак я хочу э, обратить ваше внимание на то, что э, в чем заключается опасность, если на этом уровне э, нет гармонии. Соответственно, если женщина неправильно дает, если она сама не находится в состоянии любви и счастья, то она не додает своему мужчине. И проблема у многих мужчин, что они не могут принимать от женщины любовь и наслаждение, то есть когда они хотят получать просто физиологию. Соответственно, тогда возникает потребность у мужчины, а иногда и у женщины, искать партнера на стороне, либо просто проводить свое время не со своим партнером. Поэтому э, я желаю всем вам, чтобы вы правильно строили свои отношения, чтобы женщина э, была в любви, в изобилии, и все было у вас хорошо. До следующих встреч.